Настроим GSM-сигнализацию Strash Mini. На тыльной стороне снимаем крышку, устанавливаем сим-карту. Открываем карету, в пазы вставляем сим-карту, закрываем и фиксируем. Под местом установки сим-карты есть кнопки, подписаны как K2 и K1. K2 это кнопка обучения, K1 кнопка для сброса. Подадим питание панели и включим ее. Управляется данная GSM-сигнализация с помощью SMS-команд. Чтобы настроить оповещение по тревоге, отправляется команда следующего типа. 4 единицы плюс D. Плюс D это код команды. Далее указывается ячейка с 1 по 5. В нашем случае 1. И тип оповещения. Единица это SMS при тревоге. 2 дозвон при тревоге. Укажем двойку и укажем номер. Номер указывается через 8. Отправляем на номер сим-карты, что установлено в панель. Отправим точно такую же команду, но для SMS при тревоге. Теперь поставим на охрану. Полная охрана. И проверим работоспособность. Доступно удаленное управление, можно поставить и снять панель с охраны с помощью SMS-команды. Для этого указываем пароль 4 единицы, код команды и значение команды. В данном случае двойка это полная охрана. Отправляем. Полная охрана. Примерно таким образом производится вся настройка и управление сигнализацией. Полный список команд вы можете найти в инструкции пользователя, которая идет в комплекте. Там все очень подробно и ясно описано. Помимо всего прочего, есть приложение. Называется оно Cariner 3. Скачать его можно на сайте во вкладке «Загрузки». Открываем приложение. Всего есть одна доступная кнопка «Добавьте панель». Имя задаем произвольно, номер указываем сим-карты, которая установлена в панели, и пароль, который мы задали, по умолчанию 4 единицы. Можно снять с охраны. Снять охрану. Поставить на охрану. Полная охрана. Выбрать режим частичной охраны. И набрать номер сигнализации. Частичная охрана. Обратите внимание, что приложение просто формирует и отправляет за вас это SMS-сообщение с нужным кодом.